Зачем я тебе это говорю? Для этого есть несколько причин. Во-первых, потому что иногда, если ставишь прилагательное перед существительным, то вся фраза может изменить свой смысл. ¿Por qué te digo esto? Hay varios motivos. Primero porque algunas veces, cuando usas el adjetivo delante del sustantivo, la frase puede cambiar su significado. Я говорю, оно может изменить свое значение, потому что иногда это происходит, а иногда нет. Digo, puede cambiar su significado porque a veces ocurre y otras veces no. Зачем я тебе это говорю? Для этого есть несколько причин. Во-первых, потому что иногда, если ставишь прилагательное перед существительным, то вся фраза может изменить свой смысл. ¿Por qué te digo esto? Hay varios motivos. Primero porque algunas veces, cuando usas el adjetivo delante del sustantivo, la frase puede cambiar su significado. Например, прослушай эти две фразы. «Я купил дом старый» и «Я купил старый дом». Эти две фразы имеют одинаковое значение. Por ejemplo, escucha estas dos frases. Compré una casa antigua y compré una antigua casa. Estas dos frases tienen el mismo significado. Я говорю, оно может изменить свое значение, потому что иногда это происходит, а иногда нет. Digo, puede cambiar su significado porque a veces ocurre y otras veces no. Зачем я тебе это говорю? Для этого есть несколько причин. Во-первых, потому что иногда, если ставишь прилагательное перед существительным, то вся фраза может изменить свой смысл. ¿Por qué te digo esto? Hay varios motivos. Primero porque algunas veces, cuando usas el adjetivo delante del sustantivo, la frase puede cambiar su significado. Например, прослушай эти две фразы. «Я купил дом старый» и «Я купил старый дом». Эти две фразы имеют одинаковое значение. Por ejemplo, escucha estas dos frases. Compré una casa antigua y compré una antigua casa. Estas dos frases tienen el mismo significado.
Есть только одно небольшое отличие. Когда ты ставишь прилагательное «старый» перед существительным, ты в этот момент подчеркиваешь эту характеристику, придаешь ей большее значение. Solo hay una pequeña diferencia. Cuando pones el adjetivo antigua delante, estás destacando esa característica, le das más importancia. Я говорю, оно может изменить свое значение, потому что иногда это происходит, а иногда нет. Digo, puede cambiar su significado porque a veces ocurre y otras veces no. Есть только одно небольшое отличие. Когда ты ставишь прилагательное «старый» перед существительным, ты в этот момент подчеркиваешь эту характеристику, придаешь ей большее значение. Solo hay una pequeña diferencia. Cuando pones el adjetivo antigua delante, estás destacando esa característica, le das más importancia. Другой пример. Этот цветок красивый или это красивый цветок. Эти две фразы означают одно и то же, но во второй фразе «это красивый цветок» ты подчеркиваешь именно эту характеристику. Это более поэтично, более изящно. Otro ejemplo. Es una flor bonita o es una bonita flor. Las dos frases significan lo mismo, pero en la segunda, es una bonita flor, estás destacando esa característica. Es más poético, es más elegante. Например, прослушай эти две фразы. «Я купил дом старый» и «Я купил старый дом». Эти две фразы имеют одинаковое значение. Por ejemplo, escucha estas dos frases. Compré una casa antigua y compré una antigua casa. Estas dos frases tienen el mismo significado. Другой пример. Этот цветок красивый или это красивый цветок. Эти две фразы означают одно и то же, но во второй фразе «это красивый цветок» ты подчеркиваешь именно эту характеристику. Это более поэтично, более изящно. Otro ejemplo. Es una flor bonita o es una bonita flor. Las dos frases significan lo mismo, pero en la segunda, es una bonita flor,
estás destacando esa característica. Es más poético, es más elegante. Прослушай эти две фразы. Он был бедным, и он был таким бедным. В этом случае смысл фразы очень даже меняется. Escucha estas dos frases. Era un hombre pobre y era un pobre hombre. En este caso sí cambia el significado. Есть только одно небольшое отличие. Когда ты ставишь прилагательное «старый» перед существительным, ты в этот момент подчеркиваешь эту характеристику, придаешь ей большее значение. Solo hay una pequeña diferencia. Cuando pones el adjetivo antigua delante, estás destacando esa característica, le das más importancia. Прослушай эти две фразы. Он был бедным, и он был таким бедным. В этом случае смысл фразы очень даже меняется. Escucha estas dos frases. Era un hombre pobre y era un pobre hombre. En este caso sí cambia el significado. Бедный – это человек, у которого нет денег. Такой бедный – это человек, которому не повезло в жизни. Человек с печальной историей. Un hombre pobre es un hombre que no tiene dinero. Un pobre hombre es un hombre que ha tenido mala suerte en la vida. Un hombre que tiene una historia triste. Другой пример. Этот цветок красивый. Или это красивый цветок. Эти две фразы означают одно и то же. Но во второй фразе «это красивый цветок» ты подчеркиваешь именно эту характеристику. Это более поэтично, более изящно. Otro ejemplo. Es una flor bonita o es una bonita flor. Las dos frases significan lo mismo, pero en la segunda, es una bonita flor, estás destacando esa característica. Es más poético, es más elegante. Бедный – это человек, у которого нет денег. Такой бедный – это человек, которому не повезло в жизни. Человек с печальной историей. Un hombre pobre es un hombre que no tiene dinero. Un pobre hombre
es un hombre que ha tenido mala suerte en la vida, un hombre que tiene una historia triste. Для изучающего испанский язык трудно заметить эти небольшие изменения. Мы же, носители испанского языка, легко их определяем, потому что учимся им с самого раннего возраста. Es difícil para un estudiante de español detectar estos pequeños cambios. Los nativos los detectamos fácilmente porque los aprendemos desde que somos muy pequeños. Прослушай эти две фразы. Он был бедным, и он был таким бедным. В этом случае смысл фразы очень даже меняется. Escucha estas dos frases. Era un hombre pobre y era un pobre hombre. En este caso sí cambia el significado. Для изучающего испанский язык трудно заметить эти небольшие изменения. Мы же, носители испанского языка, легко их определяем, потому что учимся им с самого раннего возраста. Es difícil para un estudiante de español detectar estos pequeños cambios. Los nativos los detectamos fácilmente porque los aprendemos desde que somos muy pequeños. Чтобы этому научиться, не существует никаких норм, не существует правил. Ты должен понимать контекст разговора или текста. Para aprender esto no hay ninguna norma, no hay reglas. Tienes que comprender el contexto de la conversación o del texto. Бедный – это человек, у которого нет денег. Такой бедный – это человек, которому не повезло в жизни. Человек с печальной историей. Un hombre pobre es un hombre que no tiene dinero. Un pobre hombre es un hombre que ha tenido mala suerte en la vida. Un hombre que tiene una historia triste. Чтобы этому научиться, не существует никаких норм, не существует правил. Ты должен понимать контекст разговора или текста. Para aprender esto no hay ninguna norma, no hay reglas. Tienes que comprender el contexto de la conversación o del texto. Ты должен понимать всю ситуацию, связанную с этой фразой. Tienes que comprender la historia que rodea a esa frase.
Для изучающего испанский язык трудно заметить эти небольшие изменения. Мы же, носители испанского языка, легко их определяем, потому что учимся им с самого раннего возраста. Es difícil para un estudiante de español detectar estos pequeños cambios. Los nativos los detectamos fácilmente porque los aprendemos desde que somos muy pequeños. Ты должен понимать всю ситуацию, связанную с этой фразой. Tienes que comprender la historia que rodea a esa frase. Ты можешь добиться этого, только регулярно слушая испанскую речь и читая по-испански каждый день. Esto solo puedes hacerlo escuchando mucho español y leyendo español habitualmente, todos los días. Чтобы этому научиться, не существует никаких норм, не существует правил. Ты должен понимать контекст разговора или текста. Para aprender esto no hay ninguna norma, no hay reglas. Tienes que comprender el contexto de la conversación o del texto. Ты можешь добиться этого, только регулярно слушая испанскую речь и читая по-испански каждый день. Esto solo puedes hacerlo escuchando mucho español y leyendo español habitualmente, todos los días. Другая причина, по которой я рекомендую тебе использовать прилагательное после существительного, заключается в том, что некоторые уточняющие прилагательные меняются в написании, если поставить их перед существительным. Otro motivo por el que te recomiendo usar el adjetivo detrás es porque algunos adjetivos calificativos cambian de forma si los pones delante del sustantivo. Ты должен понимать всю ситуацию, связанную с этой фразой. Tienes que comprender la historia que rodea a esa frase. Другая причина, по которой я рекомендую тебе использовать прилагательное после существительного, заключается в том, что некоторые уточняющие прилагательные меняются в написании, если поставить их перед существительным. Otro motivo por el que te recomiendo usar el adjetivo detrás es porque algunos adjetivos calificativos cambian de forma si los pones delante del sustantivo. Например, можешь сказать «этот дом большой» или «это большой дом». Поставив прилагательное перед существительным, прилагательное меняет форму написания. В
Вместо grande надо говорить gran. Por ejemplo, puedes decir es una casa grande o es una gran casa. Al poner el adjetivo delante del sustantivo, el adjetivo cambia de forma. En vez de grande, hay que decir gran. Ты можешь добиться этого, только регулярно слушая испанскую речь и читая по-испански каждый день. Esto solo puedes hacerlo escuchando mucho español y leyendo español habitualmente, todos los días. Например, можешь сказать «этот дом большой» или «это большой дом». Поставив прилагательное перед существительным, прилагательное меняет форму написания. Вместо grande надо говорить gran. Por ejemplo, puedes decir es una casa grande o es una gran casa. Al poner el adjetivo delante del sustantivo, el adjetivo cambia de forma. En vez de grande, hay que decir gran. Фразы «Моя сестра – великая писательница» и «Моя сестра большая» и к тому же писательница имеют разное значение. Первая фраза означает, что моя сестра очень хорошо пишет. Вторая, что моя сестра писательница, и кроме того, что она физически крупная. Mi hermana es una gran escritora y mi hermana es una escritora grande tienen significados diferentes. La primera frase significa que mi hermana escribe muy bien. La segunda frase significa que mi hermana es escritora y, además, que físicamente es grande. Другая причина, по которой я рекомендую тебе использовать прилагательное после существительного, заключается в том, что некоторые уточняющие прилагательные меняются в написании, если поставить их перед существительным. Otro motivo por el que te recomiendo usar el adjetivo detrás es porque algunos adjetivos calificativos cambian de forma si los pones delante del sustantivo. Фразы «Моя сестра – великая писательница» и «Моя сестра большая» и к тому же писательница имеют разное значение. Первая фраза означает, что моя сестра очень хорошо пишет. Вторая, что моя сестра писательница, и кроме того, что она физически крупная. Mi hermana es una gran escritora y mi hermana es una escritora grande
tienen significados diferentes. La primera frase significa que mi hermana escribe muy bien. La segunda frase significa que mi hermana es escritora y, además, que físicamente es grande. Возможно, она очень высокая или очень полная. A lo mejor es muy alta o muy corpulenta. Например, можешь сказать «этот дом большой» или «это большой дом». Поставив прилагательное перед существительным, прилагательное меняет форму написания. Вместо «гранде» надо говорить «гран». Por ejemplo, puedes decir es una casa grande o es una gran casa. Al poner el adjetivo delante del sustantivo, el adjetivo cambia de forma. En vez de grande, hay que decir gran. Возможно, она очень высокая или очень полная. A lo mejor es muy alta o muy corpulenta. Как я уже тебе сказал, это довольно сложная тема. Единственное, что можешь сделать, чтобы понимать эти изменения и выучить их, это много слушать и читать по-испански. Como te digo, es un tema un poco complicado. Lo único que puedes hacer para comprender estos cambios y aprenderlos es escuchar mucho español y leer mucho español. Фразы «Моя сестра – великая писательница» и «Моя сестра большая» и к тому же писательница имеют разное значение. Первая фраза означает, что моя сестра очень хорошо пишет. Вторая, что моя сестра писательница, и кроме того, что она физически крупная. Mi hermana es una gran escritora y mi hermana es una escritora grande tienen significados diferentes. La primera frase significa que mi hermana escribe muy bien. La segunda frase significa que mi hermana es escritora y, además, que físicamente es grande. Как я уже тебе сказал, это довольно сложная тема. Единственное, что можешь сделать, чтобы понимать эти изменения и выучить их, это много слушать и читать по-испански. Como te digo, es un tema un poco complicado. Lo único que puedes hacer para comprender estos cambios y aprenderlos es escuchar mucho español y leer mucho español. Совет таков.
Когда видишь или слышишь, что некое прилагательное стоит в предложении перед существительным, обращай особое внимание на всю ситуацию. Cuando veas o escuches un adjetivo que va delante del sustantivo, presta atención al contexto. Возможно, она очень высокая или очень полная. A lo mejor es muy alta o muy corpulenta. Совет таков. Когда видишь или слышишь, что некое прилагательное стоит в предложении перед существительным, обращай особое внимание на всю ситуацию. Cuando veas o escuches un adjetivo que va delante del sustantivo, presta atención al contexto. Также ты должен иметь в виду, что такое повествование гораздо чаще используется в письменной речи, чем в разговорной. También debes tener en cuenta que esto se usa mucho más en el lenguaje escrito que en el lenguaje hablado. Как я уже тебе сказал, это довольно сложная тема. Единственное, что можешь сделать, чтобы понимать эти изменения и выучить их, это много слушать и читать по-испански. Como te digo, es un tema un poco complicado. Lo único que puedes hacer para comprender estos cambios y aprenderlos es escuchar mucho español y leer mucho español. Также ты должен иметь в виду, что такое повествование гораздо чаще используется в письменной речи, чем в разговорной. También debes tener en cuenta que esto se usa mucho más en el lenguaje escrito que en el lenguaje hablado. При разговоре на испанском языке мы чаще всего ставим прилагательное после существительного. Прилагательное перед существительным обычно ставится в письменной речи. Cuando hablamos, lo más habitual es poner el adjetivo detrás. Poner el adjetivo delante del sustantivo suele hacerse en el lenguaje escrito. Совет таков. Когда видишь или слышишь, что некое прилагательное стоит в предложении перед существительным, обращай особое внимание на всю ситуацию. Cuando veas o escuches un adjetivo que va delante del sustantivo, presta atención al contexto.
При разговоре на испанском языке мы чаще всего ставим прилагательное после существительного. Прилагательное перед существительным обычно ставится в письменной речи. Cuando hablamos, lo más habitual es poner el adjetivo detrás. Poner el adjetivo delante del sustantivo suele hacerse en el lenguaje escrito. Также ты должен иметь в виду, что такое повествование гораздо чаще используется в письменной речи, чем в разговорной. También debes tener en cuenta que esto se usa mucho más en el lenguaje escrito que en el lenguaje hablado. При разговоре на испанском языке мы чаще всего ставим прилагательное после существительного. Прилагательное перед существительным обычно ставится в письменной речи. Cuando hablamos, lo más habitual es poner el adjetivo detrás. Poner el adjetivo delante del sustantivo suele hacerse en el lenguaje escrito.